Здравствуйте, на телеканале «Новый век» программа «Вызов 112», в студии Эльвира Фазлиева. И сегодня мы расскажем о крупном пожаре в одной из квартир на улице Глушко. Они каждую неделю приходят отключать счетчик. Доигрались. Включаем, отключаем, включаем, отключаем. И о гибели мужчины в огне на улице Блюхера. Покажем прогулки детей на высоте 19-го этажа и страшные последствия опасных детских развлечений. А также хроника дорожных происшествий. Зеленый загорелся, я разворачиваться начал, он уже влетел. Его вообще не видно. Это и не только. Прямо сейчас. Крупный пожар вспыхнул в одной из квартир дома на улице Глушко. В момент возгорания дома хозяев не было. Пожар заметили поздно, когда огонь охватил практически всю квартиру. У кота, единственного живого существа, находившегося в эпицентре пожара, шансов на спасение не осталось. В произошедшем погорельцы обвинили местную управляющую компанию. Почему, знает Вероника Гайнутдинова. В доме никого не было, все выключили и уехали. Сестра ушла в магазин, все отключили. В момент возгорания людей в квартире не было, благодаря чему никто из членов семьи не пострадал. Но погиб их кот, он надышался дымом. Погорельцы уверены, пожар произошел из-за того, что в одну из комнат замкнула проводка. Изоляция не выдержала скачка напряжения. Очень плохое электричество. В этом доме очень плохое, как мы въехали, уже живем почти 25 лет. Очень плохое электричество. Мы лампочки меняем поверьте, каждую неделю меняем лампочки. Счетчик — отвратительное состояние, просто отвратительное. Он внутри весь черный. Отвратительное состояние. Здесь электрика отвратительная. В своей беде жильцы сгоревшей квартиры винят управляющую компанию. Полагают, что действия ее сотрудников привели к возникновению пожара. Они каждую неделю приходят отключать счетчик. Доигрались. Включаем, отключаем, включаем, отключаем. Вот, пожалуйста, счетчик взорвался. Они нас не слушают. Перед пожаром счетчик хлопнул сильно очень. И потом загорелась квартира. А у вас из долгов что отключили сначала или как? Да вы понимаете, вот никаких долгов. Вот по квитанциям нет вообще долгов. У нас просто деньги не упали на счет, и они отключают, прибегают. Они прибежали, отключили. Потом деньги упали, они прибежали, включили. Все. Жить в сгоревшем помещении семье с маленькими детьми сейчас нельзя. Пожар уничтожил большую часть их квартиры. Досталось и соседям. У кого-то из них дома от температуры расплавился потолок, кого-то залило водой. Материальный ущерб еще не подсчитан. А точную причину возгорания установят пожарные дознаватели. Если подтвердится, что вины жильцов квартиры в пожаре нет, то требовать возмещения убытков они намерены с управляющей компанией. В противном случае вся финансовая нагрузка, в том числе и возмещение соседям, может лечь на них самих. Вероника Гайнутдинова, Айрат Назипов, Константин Бушуев, Вызов 112. 72-летний мужчина погиб в результате пожара в квартире жилого дома на улице Блюхера. Сообщение о пожаре поступило в полночь. К приезду пожарных горел балкон. На 7-м этаже была угроза распространения пламени и выше. Соседи рассказали, что в горящей квартире могут быть люди, а помощи никто не просил. Входную дверь вскрыли. На кухне на полу лежал мужчина. Пострадавшего вынесли на улицу и передали врачам. Медики констатировали его смерть. Там же на кухне стояли 2 полупустые канистры с бензином. Их вынесли из полыхающей квартиры, и через 40 минут после вызова пожар был потушен. Общая площадь составила 21 квадратный метр. От пожара пострадали балконные рамы еще 2 квартир. По предварительной версии, причиной пожара стал поджог. Сегодня на улице Баумана в Казани загорелся дом купца Алексея Маркова. 4-этажное здание построено в 1853 году. Сообщение о возгорании поступило на номер вызова пожарной охраны около полудня. К приезду пожарных горела кровля, там как раз шли ремонтные работы. 15 строителей вышли из здания, никто не пострадал. Общая площадь пожара составила 60 квадратных метров. Пламя потушили в 12 часов 30 минут. Мотоциклист пострадал в столкновении с «Ладой Веста» на Высокой горе. На перекрестке улиц Большая Красная и Сосновая мужчина въехал в легковушку, водитель которой начал разворачиваться. Байкера госпитализировали, а вот второй участник аварии рассказал Алсу Ахмедяновой, почему помимо себя считает виновным и самого мотоциклиста. После столкновения «Лады» и мотоцикла последний так и остался лежать на середине проезжей части. Самого мотоциклиста госпитализировали прибывшие на место аварии врачи скорой помощи. Мужчина находился в сознании. Как у него состояние сейчас? Нормально, рука сломана. Водитель «Лады Веста» рассказал, ехал со стороны Казани и на перекрестке улицы Большая Красная и Сосновая стал разворачиваться. Во время выполнения маневра в правый бок его машины врезался мотоциклист. Он ехал прямо навстречу автомобилисту. Водитель «Лады» уверяет, правила дорожного движения он знает и соблюдает.
наблюдает и обязательно пропустил бы встречный транспорт. Только признается, есть одно «но». Зеленый загорелся, я разворачиваться начал, он уже влетел. То есть Его он вообще не видно. На высокой скорости, да, думаете, летел? Я его, говорю же, не видел вообще. Вы как считаете, кто прав, кто виноват? Оба, наверное. То, что водитель «Лады» при развороте должен был уступить дорогу мотоциклисту, ни у автоинспекторов, ни у него самого сомнений не вызывает. Однако с какой скоростью двигался байкер, еще только предстоит установить. Алсу Ахмедянова, Айрат Назипов, Константин Бушуев. Вызов 112. А в Казани мотоциклист пострадал в столкновении сразу с двумя автомобилями. Авария произошла сегодня днем на улице Дубравная. По предварительной информации, байкера не пропустил автомобилист. И после первого удара водителя двухколесного транспорта отбросило на вторую машину. Почему водитель легковушки не заметил мотоциклиста, расскажет Елена Саляхова. Примерно скорость у него какая была? Я не знаю, я скорость не могу сказать. Первое столкновение мотоциклиста было с «Ладой». Водитель автомобиля двигался по Дубравной. Решив развернуться, стал перестраиваться на левую полосу. Признался, что едущего там мотоциклиста не заметил. Я оттуда выезжал, вот оттуда, на средний ряд. Мне нужно было разворачиваться. Вот. Я как бы этот ряд начал выбирать, и тут удар на меня. После столкновения с «Ладой» мотоциклист вместе со своим транспортным средством отлетел от легковушки на несколько метров и врезался в «Матиз», водитель которого перед разворотом пропускала встречные автомобили. Мотоциклист ехал прямо, и он врезался в него, упал, врезался, упал, и потом по инерции вместе с мотоциклом лежа ко мне прилетел. Я стояла на месте, ждала, когда эти машины проедут. Прибывшие на место медики скорой помощи госпитализировали байкера с рваной раной ноги. Елена Саляхова, Константин Бушуев. Вызов 112. Водитель «Лады Гранта» получил травму головы во время столкновения с КАМАЗом и Киа на улице Сибгата Хакима. Отечественную легковушку после столкновения с грузовиком как бильярдный шар отбросила на встречную полосу прямо под едущую там иномарку. Вы ударились? Наверное. Водитель «Лады Гранта» едва отошел от шока. Он ехал по улице Сибгата Хакима в сторону улицы Декабристов. И прямо перед ним внезапно стал маневрировать КАМАЗ. Уйти от столкновения мужчина не успел. Водитель КАМАЗа сказал, что он вас задел сначала. Да. Вас задел. Меня развернули. От удара «Ладу» отбросила на встречную полосу, где в этот момент ехала Киа. Остановиться у водителя иномарки не было никакой возможности, и она на всей скорости врезалась в заднюю часть «Лады». Водитель отечественной легковушки в этот момент сильно ударился головой об руль. Отечественная легковушка уехала с вами попутно, я правильно понимаю? Да, где-то так. А как так вы ее не заметили? Она в мертвую зону попала? А он не сказал, почему? Он как-то, может, объезжал вас или вообще? Вообще ничего не говорит. Прибывшие на место медики скорой помощи осмотрели водителя «Лады», но от госпитализации он отказался. После оказания помощи мужчина остался на месте дожидаться автоинспекторов. Вину в этой аварии на месте признал водитель КАМАЗа. Айрат Назипов, Елена Саляхова, Константин Бушуев. Вызов 112. 12-летняя девочка погибла, и 20-летний юноша получил тяжелые травмы в результате аварии в Мамадыше. Квадроцикл, на котором они ехали, вылетел с дороги и врезался в забор частного дома. За рулем находилась несовершеннолетняя девочка. Медики скорой помощи госпитализировали ребенка и молодого человека, однако через пару часов девочка скончалась. За жизнь юноши продолжают бороться врачи. На данный момент полицейские выясняют, каким образом ребенок оказался за рулем квадроцикла. 7-летний ребенок погиб под колесами прицепа трактора, который вез сено в селе Апаково, это в Альметьевском районе. Тракторист проезжал мимо детской площадки, когда прямо на ходу на самодельный прицеп с сеном пытался забраться ребенок. Не удержавшись, он упал под колесо и погиб на месте. 38-летний водитель трактора сел за руль, не имея права управления самоходной техникой. Родители двух подростков будут отвечать за прогулки своих детей по карнизу высотного дома на улице Абсалямова. Опасные развлечения сняли очевидцы и разместили видео в социальных сетях. Личности подростков установили. После проверки прокуратуры в отношении их родителей возбудили дела за неисполнение обязанностей по воспитанию. Они будут рассматриваться на комиссии по делам несовершеннолетних. Это все, о чем мы успели вам рассказать. Обо всех происшествиях вы можете сообщить нам по телефону 570 50 50 или на мобильный 898 69 112 112. Также мы доступны и в социальных сетях. Присылайте видео, снятое вами. В студии была Эльвира Фазлиева. До встречи и не бросайте вызов судьбе. Вдруг она его примет.